Yes. Тритисячний запорізький палац спорту юність вже більше трьох років перебуває на реконструкції, яка здається нескінченою. Тому на сьогодні головною ареною міста є арена Запоріжа буд Саме сюди, на нейтральне поле, організатори вирішили перенести матч, очікуючи на великий глядацький ажіотаж. Дійсно, ЗТР, мотор це головне протистояння, визитівка українського чемпіонату. На таких іграх можна насолодитися грою і принаймні на деякий час забути про проблеми українського гандболу. Все ребята очень старались, потому что понимали, что это все-таки дерби и большое значение в Запорожье придается этому. Под эти задачи эти ребята и должны отвечать своей игрой. Все мы хотим выступать удачно в Лиге чемпионов, быть чемпионами, поэтому ребята должны отвечать и прогрессировать. Я не удивил, я был уверен, что команда будет стараться и показывала на это и в первом тайме, что они борются и бьются до конца, поэтому это дыр. Тут никто не будет так сдаваться просто. Очень серьезно, каждый из нас имеет свое имя, на которое мы работаем годами. И все будут выходить и бороться. Я обещаю, что команда ЗТР будет делать все для того, чтобы каждую игру выигрывать.